Доброе утро, StopGame, в эфире Инфакт. Нынче в интернете только и разговоров, что о сложности свежего дополнения для Elden Ring. Отзывы в Steam укатили ее в раздел смешанных, а кто-то тем временем проходит местных боссов силой мысли. Буквально. Стример и ютубер Перри Кэрайл соорудила особенный контроллер, состоящий из бытового электроэнцефалографического устройства, он считывает активность ее мозга, аппарата, способного считывать движения зрачков и головы играющего, и специально натренированного софта, который видит определенные узоры мозговой активности и превращает их в понятной игре нажатия кнопок. При этом, чтобы узоры эти были достаточно различимыми, мысли, которые их вызывают, тоже пришлось подобрать очень неординарные. Например, чтобы сделать кувырок, нужно подумать о толкании куба. Чтобы использовать умение, о прыгающем кузнечике. Чтобы атаковать, нужно вспомнить, как закручивается тарелка, а чтобы подлечиться, представить сжимающийся кулак. Чего бы не атаковать на кулак, ну да не суть. Танцующего льва и Рилану, первых двух боссов DLC, Перри Кэрайл уже одолела. Делайте ставки, не взорвется ли эго-устройство на финальной битве. Тем временем From Software рекомендует негодующим игрокам повышать уровень благословения древа Скаду. Это цитата, что в переводе означает «get good». А Хидетака Миядзаки же делится наоборот позитивным опытом от своей кооперации с Джорджем Мартином, автором «Игры престолов». По словам Миядзаки, Мартин показал ясное понимание геймдизайна и видеоигр в целом. Работать с ним было и очень легко, и очень весело, и очень мотивирующе для команды разработчиков, что, как делится геймдизайнер, происходит нечасто. К какому это приводит выводу? Что Мартин очень погружен в игровую индустрию и вообще наш чувак? По словам самого писателя, его бурные геймерские времена уже давно прошли, хотя и имели место в истории. Так хорошо скооперировавшись, From Software решила, что и в будущем открыты для подобных коллабораций. И тут же в своей любви к соусам признался писатель-фантаст Брэндон Сандерсон, известный, как написано на Википедии, своими книгами о Космере и в первую очередь сериями «Рожденный туманом» и «Архив бури света». За свое вот это вот признание он уже получил набор с особым мерчендайзом по игре от Bandai Namco. Вложено ли туда приглашение к коллаборации над следующим Souls-лайком, не уточняется. Со вчерашними новостями о переиздании первой Beyond Good and Evil, которое, к слову, должно релизнуться уже сегодня, закономерно поднялись вопросики и о сиквеле. Ubisoft предугадала этот момент и опубликовала ответы на некоторые часто задаваемые вопросы сообщества. Главное, оттуда, 16 лет спустя, сиквел все еще находится в производстве и не отменен. Обнадеживающие новости, правда? И про двойку это практически и все, кроме разве что факта существования некой дополнительной сюжетной подвязочки, которая появится в переиздании первой части. Уточнили, что в переиздании будет текстовый перевод на русский, что выйдет оно одновременно на всех платформах, что в нем разрешат инвертировать оси X и Y для разных типов управления, что оригинальная игра останется в продаже в магазинах Ubisoft и GOG, и что с разработкой ремастера автором оригинала Ubisoft Montpellier помогала студия Virtuos Games. Глобальная стратегия Victoria 3 от Paradox получила первое контентное дополнение — «Сфера влияния». Тема — новые способы управления и влияния на зависимое государство. Теперь игрок сможет создавать блоки держав, подчиняя другие страны дипломатически или распространяя определенные ценности в других регионах, включая механику национализации. Можно будет регулировать выплаты от своих сателлитов и протекторатов и даже вмешиваться в их внутреннюю политику. Или лоббировать групповые интересы, которые союзные государства будут стараться преследовать, чтобы угодить вам. Появились более широкие возможности для инвестиций, в том числе возможность вложиться в развитие стран, находящихся за пределами вашего прямого влияния. А также так называемая большая игра. Новые события, персонажи, дневники и кампании, навеянные соперничеством России и Великобритании в Центральной Азии. Играть можно будет за любую из держав, ставших центральными в этом конфликте, включая Персию и Афганистан. Если фанат этого дела, DLC уже вышло. Продолжая о глобальном, создатели долгожданной экшен-RPG Evout, студия Obsidian, дала интервью изданию Game Informer, в котором поделилась парочкой примечательных фактов о грядущем развитии вселенной Pillars of Eternity. Игры развивают одну вселенную, если что. Однако разработчики настаивают, что знакомиться с Пилларсами будет не обязательно, хотя тут же уточняют, что действие новой игры происходит спустя несколько лет после концовки дополнения Deadfire. То есть лицом к новичкам, а для ветеранов фан-сервис. Появится режим игры от третьего лица. Причин на то несколько. Например, желание игроков чаще видеть своего персонажа, а кого-то от игры от первого лица вообще укачивает. Интересная причина. В Evout будет 4 компаньона, 2 из которых можно будет таскать с собой, а еще 2 останутся в лагере. При этом романтить их, увы, не дозволено.
Тем не менее, их обещают сделать дюже болтливыми, и в том числе касательно квестов, которые вы завершили, и событий, которые успели пережить. Как говорят авторы, игру лучше сравнивать не со Skyrim, а с их же The Outer Worlds. Обе разделены на цепочку открытых локаций, обе игры похожи по структуре квестов и повествования, обе игры требуют примерно одинакового времени на прохождение, судя по How Long to Beat, что-то в районе 26-36 часов. Однако по тону сюжета Avowed ближе к приземленной и серьезной Pillars of Eternity 2, а не к юмористической The Outer Worlds. Официально Avowed выходит осенью 2024, неофициально 12 ноября. Эта дата недолго мелькала на сайте Obsidian. Сложно представить эту ситуацию, но, допустим, вы не без интереса смотрите на Palworld как на проект, но компа, на котором в нее можно было бы поиграть, под рукой нет, а PS5 есть. Комьюнити-менеджер игры под ником Баки опубликовал вот такой твит. Palworld в сердечках и говорит, какой бы еще цвет добавить. Добавляет синий и заключает вот так хорошо. А дальше начались спекуляции фанатов. Дескать, белый, зеленый и черный похожи на официальные цвета Xbox, на которые игра уже вышла. Синий в последние годы стойко ассоциируется с PlayStation. Еще в январе глава инди-подразделения Sony Шухи Йошида выразил желание поддержать Palworld релизом на PlayStation и пообещал поговорить об этом с вершками. Да и сама студия Pocket Pair утверждала, что готова рассмотреть создание PS5 версии. Типа, все сходится и можно начинать ждать игру на Соньке. Но важно понимать, что любить синие сердечки не равно официальный анонс порта на плойку. Кстати, красных сердечек, если вы понимаете, о чем я, нету. Тут постараюсь покороче, чтобы без спойлеров. Сериал по Fallout движется в сторону второго сезона. Шоураннеры прокомментировали концовку сезона так, цитата: «Многие наши ведущие персонажи связаны с Вегасом. В мире Fallout Лас-Вегас — это город Роберта Хауса. Роберт Хаус участвует во втором сезоне». Конец цитаты. Вроде как действие сериала разворачивается после Нью-Вегас, соответственно возникают вопросики «а как?». Но, видимо, флешбэкомет еще не разрядился, и нам предложат посмотреть на какие-то важные события из жизни Хауса в доядерное время. Ну да, поживем увидим. А пока ждем, чё бы не заглянуть на сайт stopgame.ru, где вас уже ждет свежий видосик от Дмитрия Корнова о прадеде всех этих Elden Рингов с Dark Souls'ами, а также новая любопытная статья из рубрики «Трудности перевода» за авторством Владимира Сичкарева об особенностях русского языка в отечественной черной книге. Доброго дня!